Cinnamon, where you gonna run to? Cinnamon, where you gonna run to? Where you gonna run to? All on that day, will I run to the rock? Please hide me and run to the rock. Please hide me and run to the rock. Please hide me, Lord, all on that day. But the rock cried out, I can't hide you, the rock cried out. I can't hide you, the rock cried out. I ain't gonna hide you, Dad, all on that day. I said, Rock, what's the matter with you, Rock? Don't you see I need you, Rock? Lord, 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 all on that day. So I ran to the river. It was bleeding around to the sea. It was bleeding around to the sea. It was bleeding all on that day. So I ran to the river. It was boiling around to the sea. It was boiling around to the sea. The river. It was boiling around to the sea. It was boiling around to the sea. It was boiling all on that day. So I ran to the Lord. Please help me, Lord. Don't you see me praying? Don't you see me down here? Мы с Настюхой посмотрели фильм «Ван Гог с любовью, Винсент», и после этого фильма я захотел посмотреть на работы самого Ван Гога. Великие художники — это метущиеся души. Вот цена твоей правды. Оно того стоит? I know that you have noticed how the empire is falling. Time to replace it, time to quit stalling. Let the fuck come to wash it away. No looking back, it comes a new day now. Y'all notice how the empire is falling. Time to replace it, time to quit stalling. Let the fuck come and wash it away. Yo, haven't y'all noticed that lifestyle is bogus? Turn off my TV and I keep my focus. No hocus pocus, no, no, no magic. Deal with the real even when it's tragic. Has it been that many years already? Staying in the same game with my aim steady. Y'all gets ready, about to sing my medley. Describe the beautiful, the ugly, the deadly. Anything else you need? Be it, shoot the slave's master and free him, free him. Driving off in his brand new BM. Born for two things, seeing and MCing. Fleeing the scene, yo, I don't like the way it looks. Too many tales of businessmen, thugs and crooks. Knowledge who raps deeds like modern day books. I knew they coming, you know how many days it took. I know that you have noticed how the empire is falling. Time to replace it, time to quit stalling. Let the fuck come to wash it away. No looking back, it comes a new day now. Y'all notice how the empire is falling. Time to replace it, time to quit stalling. Let the fuck come and wash it away. Сколько ты зарабатываешь? Это Беларусь. Это Беларусь. Не, не могу. Дальше три. Работаем. Сколько ты...
траве. Я целовал колени, горел, вольный как ветер с этих степей. Ох, если б я знал о суке войне, что задымят родные поля. Ты закричишь, смотри, не выгорят. Но я тебе клянусь, кто ступил с мечом, родная, сюда он это сделал зря. Уходит реально в манную, горизонт дали, кровью залит. Запах пота, там пороха, пойло, запах жженой конопли. Грязная лапа лезет в мой дом, без церемоний мерзкий гэндон. Время показать клыки, кто здесь папа, ферзь, кто дон. Накрытый бруствер, дул всех. Вот Национальная библиотека Беларуси. На ее строительство с мобильных счетов граждан списывались деньги. И на нее пожертвовал 500 тысяч долларов сам Саддам Хусейн. Я, гражданин России, отслуживший в армии призывного возраста, чтобы находиться на территории Украины, у меня должно быть приглашение от гражданина Украины. И, как видите, оно у меня есть. Но при нахождении на территории Украины, а то есть в Киеве, уже на вокзале, меня взяли пограничные службы для проведения разговора. Этот разговор затянулся на 2.5 часа. Я им предоставил билет обратно, бронирование в Киеве, где я буду проживать, наличие денег, что у меня есть. Ну и я предоставил телефон друга, который меня должен был встретить. Но он не смог и освободился только вечером. В общем и целом, мне было отказано о въезде на территорию Украины. И была поставлена вот такая замечательная печать. Ведмовлена. То бишь отказано. И была вручена такая вот бумажка с гербом Украины. О том, что я не смог доказать... Какие цели у меня для нахождения в этой стране. Ну, по сути, я призывного возраста и могу там совершать какие-нибудь диверсионные операции. Но на самом деле мне было просто отказано. И я поехал обратно. Поехал обратно я не до Минска, как я ехал, а до границы с Белоруссией. Потому что они должны меня просто выдворить с территории Украины. А территория, граничащая с Украиной, белорусская территория, это два дома в чистом поле. Но чтобы попасть на территорию Белоруссии, я должен был подождать 12 часов, чтобы сесть на вечерний поезд. И все эти 12 часов я находился в сопровождении двух бойцов пограничной службы, которые были вооружены резиновыми палками, перцовыми баллончиками и один из них пистолетом. С ними я смог договориться сходить покушать киевскую котлету и борщ. Я ем в Киеве борщ и котлету по-киевски. Купить родителям сувениры и своей девочке еще кое-что.
Что с тобой? Оставить! Панику прекратить! Командование беру на себя. Вы только представьте, вот это одни из ворот Брестской крепости. Вот тут идет река, и вот там вот разрушенная часть моста. Это уже Польша. Представляете? Сейчас буду вот выезжать из Бреста уже. Сейчас последнего забираю и выезжаю. Наступная станция Михалова. Please mind the closing doors. Quiet star. Quiet star. Quiet star. Короче, прилетел я в Питер, и тут я вспомнил, что ключи от квартиры я отдал Настюхе, когда улетал в Москву, а Настя сейчас находится в Вологде. Так что я поехал в Вологду за ключами от квартиры. Мое день рождения. Пошла. Ужас, ну ты собака вообще, ужас. Все думают, что это памятник 3000 собачки, но на самом деле это памятник первому электрическому фонарю в городе Вологда. Так что не путайте. Ну, ты говоришь букву О чаще, чем я. Мой палисад, где же моя темноглазая, где в Вологде, где в Вологде, где в доме, березной палисад.
сухие числа. От Гатчины до Питера 36 километров. От Питера до Москвы 635. От Москвы до Минска 677. От Минска до Киева 550. От Киева до Гомеля 260. От Гомеля до Минска 330. От Минска до Бреста 360. От Минска до Питера 687. От Питера до Вологды 660. Три пункта мы умножаем на 2, так как движемся туда и обратно. Итого приблизительно получаем 5251 километр. Столько я преодолел почти за 7 дней, не считая пеших прогулок. Это как от Питера до Хургады. Это как поперек пересечь всю Европу, доехать до Лиссабона и еще останется как от Питера до Москвы. Это как поперек проехать всю Америку от Нью-Йорка до Лос-Анджелеса и останется еще 700 километров. Но у тебя не хватит этого километража в 5251 километр, чтобы от Питера добраться хотя бы до Иркутска и посмотреть на Байкал. Вы только представьте, насколько огромна Россия.